Много-много интересных вещей мы планируем проводить в данном круговоре для объединения нашей страны, для нашей общей общины. И сегодня пользуясь моментом, я хочу обратиться к руководству города Харькова и к руководству областной администрации Харьковской. Харьков был, есть и будет украинским городом. Хотите вы этого или нет, это Украина. И, пожалуйста, покажите сейчас, в какую сторону вы, руководители этого, этой области, этого города, хотите идти. Потому что если вы не пойдете с этим движением, вы пойдете без него, но уже совсем в другую сторону и без нас, и не в этой стране. на следующей неделе мы передадим порядка двух-трех десяти тысяч для начала вот этих браслетов передадим сюда в город Харьков. Вот я хочу обратиться через вас, через средства массовой информации ко всем а, сведомым украинцам. Эти браслеты будут здесь в ходе. Приходите сюда, покупайте эти браслеты, одевайте на руку себе и своим знакомым, и пускай все те Уродцы, которым хочется уехать в Россию, собирают свои чемоданы и валят в Россию. Потому что здесь территория Украины. И вот этими лентами мы должны показать всем, что нас здесь много, нас здесь большинство хайков был, есть и будет Украина. Слава Украине! А вы говорите, какой-то сепаратизм. О чем вы?